более организованном порядке работать. То есть накануне предстоящих выборов председатель ЦИКа проинформировала международных наблюдателей о подготовке и проведении референдума и выборов депутатов в местные кенеши. Удалось решить многие вопросы, в результате которых президентские досрочные выборы января 2021 года прошли совершенно в другой обстановке. Было в десятикратном и даже более размере снижено количество нарушений на выборах. Председатель ЦИКа также ответила на интересующие наблюдателей вопросы, предоставила информацию об организации голосования, возможности оперативного подведения предварительных итогов. По мнению международных наблюдателей, подготовка к предстоящему плебисциту была проведена на должном уровне. Видим, что подготовка к организации референдума и выборов в местные кенеши ведется очень серьезно. Выборы будут проходить по современной пропорциональной системе, то есть участвует множество партий, которые выдвигают много кандидатов, обеспечивается конкуренция кандидатов, конкуренция политических партий. Международные наблюдатели отметили введение 30% квоты для женщин в сельских кенешей. Это, в свою очередь, позволит женщинам быть более активными и принимать участие в решении политических, экономических и социальных проблем. Также было отмечено, что устранены недостатки, допущенные при проведении предыдущих выборов. Если сравнивать с прошлым годом, вот по прошлому году я для себя тоже положительных моментов отметила большое количество. Но мы же не понимали, что происходит внутри. И поэтому на сегодняшний день ЦИКом проведена большая работа над ошибками, все точки над «и» расставлены. Конечно, особое внимание уделено обучению специалистов, и понимаю, что выборы пройдут достойно, прозрачно и честно. Международные наблюдатели протестировали автоматические считывающие урны, которые будут использоваться при голосовании. Оборудование состоит из двух частей. Это комплекты для идентификации избирателей. Напомним, что 11 апреля состоятся выборы в 448 местных кенешей. Они пройдут в 420 аймаках и 28 городах. Вместе с этим состоится референдум по принятию новой конституции. Сегодня день тишины. Елена Ткаченко, Ирлан Джунушалиев, Бекджан Туктусунов, Алатто 24.